Разрушительная вторая война против Орды оставила альянс Лордерона в руинах. Кровожадные орки во главе с могущественным главнокомандующим Аргримом Думхаммером не только разбили силы дварфов Хазмадана, но и прошли по областям центрального Лордерона. Неумолимые орки преуспели и в разорении отдаленного королевства эльфов Квел-Теласа, прежде чем их натиск был остановлен. Армии Союза во главе с сэром Андуином Лотаром, Утером Лайтбрингером и адмиралом Делином Праадмуром оттеснили орков к югу разрушенных земель Азерота, первого королевства, павшего перед нападением орков. Силы Лотара окружили вулканическую цитадель орков на пике Черной скалы и осадили их оборону. Думхаммер и его лейтенанты организовали смелую попытку прорваться от шпиля и столкнулись с паладинами Лотара на пылающей равнине. Думхаммер и Лотар смело встретились в сражении. Хотя Думхаммер все же победил Лотара, смерть героя не имела эффекта, на который надеялся главнокомандующий. Туральон, пользующийся наибольшим доверием лейтенанта Лотара, поднял залитый кровью щит своего командира и повел войска в контратаку. Под рваными знаменами Лордерона и Азерота отряды Туральона вырезали большую часть войск Думхаммера и вынудили его бежать. Оставшиеся в живых орки бежали к последнему оплоту оркской власти — темному порталу. Туральон и его воины преследовали орков через болото печали и в проклятых землях, где стоял темный портал. Там сломленная Орда и Альянс столкнулись в последнем, самом кровавом сражении Второй войны. Превосходящие численностью и управляемые безумным проклятием и жаждой крови, орки пали перед гневом Альянса. Думхаммер был взят в заключение и сопровожден в Лордерон, в то время как его кланы были окружены и отправлены на север. Портал был закрыт, и возле него была заложена новая крепость – Низаргард. Спустя лишь несколько месяцев после завершения крепости, энергии темного портала возродились и открылись новые врата в Дрейнор. Оставшиеся кланы орков под предводительством шамана Нер-Зула ринулись в Азерот еще раз. После того, как Хедгар, хозяин цитадели Низаргард, подтвердил угрозу со стороны орков, король Теренас отправил армии в Азерот и Куль-Тирас. Мы должны попасть в крепость Куль-Тираса, но если орки уже здесь, это будет не так легко сделать. Если здесь? Полагаешь, это жители подожгли свои дома? Пожалуй, ты прав. Ну что ж, вперед! Клянусь честью! Верно. Во имя Серебряной Длани! Мудрое решение. Верно. Мудрое решение. Познай гнев света. Имя света. Верно. Клянусь честью. Во имя света. Верно. Во имя света. Клянусь честью. Мудрое решение. Клянусь честью. Верно.
Салардерон! Мудрое решение. Клянусь честью. Познай гнев света. Салардерон! Познай гнев света. Салардерон! Во имя серебряной длани! Салардерон! Познай гнев света. Мудрое решение. Клянусь честью. Мудрое решение. Верно. Во имя света. Клянусь честью. Во имя серебряной длани. Верно. Во имя света. Мудрое решение. Познай гнев света. Клянусь честью. Салардерон! Мы должны попасть в крепость Культираса. Но если орки уже здесь, это будет не так легко сделать. Если здесь, полагаешь, это жители подожгли свои дома? Пожалуй, ты прав. Ну что ж, вперед. Верно. Познай гнев света! Салардерон! Мудрое решение. Во имя серебряной длани! Клянусь честью. Мудрое решение. Во имя света. Познай гнев света! Клянусь честью. Верно. Клянусь честью. Мудрое решение. Верно. Салардерон! Мудрое решение. Верно. Клянусь честью.
Верно. Во имя света! Клянусь честью! Во имя света! Мудрое решение. Верно. Во имя света! Клянусь честью! Верно. Клянусь честью! Во имя серебряной длани! Салардерон! Во имя серебряной длани! Познай гнев света! Мудрое решение! Во имя света! Клянусь честью! Во имя серебряной длани! Верно. Во имя света! Клянусь честью! Верно. Познай гнев света! Во имя серебряной длани! Салардерон! Познай гнев света! Во имя света! Верно. Салардерон! Клянусь честью! Во имя серебряной длани! Салардерон! Во имя серебряной длани! Мы должны попасть в крепость Культераса. Но если орки уже здесь, это будет не так легко сделать. Если здесь, полагаешь, это жители подожгли свои дома? Пожалуй, ты прав. Ну что ж, вперед. Мудрое решение. Во имя света! Верно. Мудрое решение. Клянусь честью. Во имя света. Познай гнев света. Салардерон! Клянусь честью! Во имя света! Клянусь честью! Верно! Во имя серебряной длани! Познай гнев света! Клянусь честью! Мудрое решение! Во имя света! Клянусь честью. Верно. Мудрое решение. Не бойся. Oh!
Да пребудет с нами свет! Ты угрожаешь мне? Не время для игр. Так точно. В атаку! Ура! К оружию! Во имя света! Будет исполнено. Клянусь честью. Верно. Ты угрожаешь мне? Я здесь. Как скажете. Ротоподъем! Мудрое решение. Во имя света! Мудрое решение. Во имя света. Верно. За Лордерон! Я должна защищать эти земли. Мудрое решение. Клянусь честью. Мудрое решение. Верно. Клянусь честью. Верно. Клянусь честью. Во имя света. Мудрое решение. Верно. Клянусь честью. Во имя света. Познай гнев света! Во имя серебряной длани! Клянусь честью! Познай гнев света! Верно! Во имя света! Верно! Во имя света! За Лордерон! Во имя серебряной длани! Познай гнев света! Верно. Клянусь честью. Верно. Во имя света. Во имя серебряной длани. Познай гнев света. Клянусь честью. Верно. Во имя света. Мудрое решение.
За Лордерон! Верно. Мудрое решение. Клянусь честью. Во имя света. Верно. Во имя света. Верно. Ваша светлость. Клянусь честью. Мудрое решение. Познай гнев света. Во имя серебряной длани. Клянусь честью. Во имя света. Мудрое решение. Во имя света! За Лордерон! Во имя серебряной длани! Мудрое решение. Клянусь честью. Во имя света. Клянусь честью. Познай гнев света. Лордерон! Познай гнев света! Мудрое решение! Во имя света! Верно! Во имя света! Клянусь честью! Во имя серебряной длани! Верно. Мудрое решение. За Лордерон! Познай гнев света. Клянусь честью.
Во имя света! Верно. Мудрое решение. Верно. Во имя света! Клянусь честью! Верно. Мудрое решение. Салардерон! Познай гнев света! Верно. Во имя света! Мудрое решение. Верно. Салардерон! Клянусь честью. Верно. Клянусь честью. Верно. Клянусь честью. Мудрое решение. Во имя света. Мудрое решение. Во имя света. Верно. Мудрое решение. Во имя света. Клянусь честью. Мудрое решение. Клянусь честью. Во имя света. Клянусь честью. Мудрое решение. Во имя серебряной длани. Имя света. Мудрое решение. Во имя света. Клянусь честью. Верно. Во имя света. Верно. Мудрое решение. Клянусь честью. Салардерон! Мудрое решение. Клянусь честью. Верно. Познай гнев света. Во имя серебряной длани! Мудрое решение. Клянусь честью. Верно. Мудрое решение. Познай гнев света! Во имя серебряной длани! Клянусь честью. Мудрое решение. Верно. Клянусь честью. Мудрое решение. Верно. Мудрое решение. Верно. Мудрое решение.
Клянусь честью! Мудрое решение! Клянусь честью! Мудрое решение! Во имя света! Мудрое решение! Во имя света! Клянусь честью! Во имя света! Клянусь честью! Во имя света! Мудрое решение! Во имя света! Верно! Во имя света! Верно! Во имя света! Мудрое решение! Во имя света! Мудрое решение! Салардерон! Света. Верно. Мудрое решение. Во имя света. Мудрое решение. Верно. Мудрое решение. Познай гнев света. Во имя света! Клянусь честью! Мудрое решение! Верно! Во имя света! Мудрое решение. Салардерон! Во имя серебряной длани!